Дорогие мои подписчики, небольшая экскурсия по Малому театру, Малому академическому театру России. Мы идем в зал, занимать свои места. Деточка, по-моему, мы прошли уже. А вот сюда. Заходи, заходи. А это правая сторона у нас? Правая сторона. Вот всегда говорят, что Малый театр – это храм искусств. Такой красоты, такой редкой, именно вот театральной красоты, я думаю, что редко можно увидеть в каких-то театрах, особенно сейчас современных. Они такие все авангардные, очень любят черные кабинеты, темных тонов зал, темные кресла. А вот такая красота есть только в академических театрах России. В Большом театре, в Малом академическом. Вот такие вот красивые залы. Вот когда говорят, что театр – это храм, вот когда приходишь в Малый театр, это всегда ощущение, что ты пришел в храм для очищения, для наслаждения чем-то величественным, красивым, настоящим, духовным. Вот, по сути дела, вот таким является Малый театр. Я очень люблю сюда приходить и вообще всем рекомендую, если вы, допустим, впервые приехали в Москву и решили сходить в какой-то московский театр, то первое вам, что нужно сделать, это пойти и купить билет в Малый театр. Здесь очень демократичные цены, даже не обязательно брать билеты в партерр. Можно взять как бы на ярус, на балкон. Здесь всегда хорошо слышно, хорошая видимость с любого места. Потому что строили так, чтобы каждому зрителю было удобно. Ну что ж, уже звучит третий звонок. Я иду занимать свои места. Лен, здесь? Да. Вот. Очень удобные, комфортные кресла, фактически не стул, а кресло с подлокотниками, чтобы каждому зрителю было удобно смотреть спектакль. Вот. Поэтому я замолкаю, заканчиваю свой эфир. Вы подписываетесь на мой канал. Павел Ремнев, театр — это жизнь. Ставьте лайки. А я еще сегодня с вами выйду обязательно в эфир и поделюсь впечатлениями об спектакле. Спасибо.